закрыл глаза на происки этих хитрых ублюдков. Черт, я знал, что так и будет. Сейчас уже все равно. Люди нуждаются в нашей защите. Если мы хотим отплатить Святошам как следует, нам нужна жажда смерти. Мой пикап. Дело в том, что он в мастерской, которой завладели эти психи. Отправляйся в американские автомобили а я позабочусь о местных. Когда вернешься, мы устроим этим говноедом разнос. Лечу к тебе, дорогуша. Скоро буду. тебя в на чеку. Ты покойник! Жопер. Помощник, они забрали жажду смерти. Ободрит. Тело дрянь. На нем был М60. Надо его вернуть, пока и дамщики не изрешетили все вокруг. Он жрет бензина больше, чем я пью пиво. Если нам повезет, найдем и дамщиков на заправке. Ближайшее Голден Вэлли. Проверь. мать их! Я с самого начала знал, что... сраные балаболы. Но и стал их прижимать за любой проступок. В итоге получил за нетерпимость к вратам Эдема. Нет, ты прикинь! Оставалось только готовиться к худшему. Так что я запас дома жратвы, и установил фильтры воздуха. Я месяцами этим занимался. Готовился выживать. Люди смотрели на меня, как на придурка какого-нибудь. И кто оказался прав, а? Мерл Брикс, вашу мать, кто же еще? А из-за сектантов у меня ничего не осталось. Вот мы мчим с тобой на пикапе со здоровенной пушкой, чтобы подметаться с Приготовься! здесь не будет вашей религиозной херни! Остался только дым и дырки от боли. Этот сладкий вкус есть. Ты самородок. Жертва смерти твоя. По глазам. Ей такой дикий хайот, как ты, сморк. Свет Хочешь купить что-нибудь? Давай дачу привет при случае, ладно?